А у Парижі триває мистецький захід, на якому представлені роботи українських митців. Наша виставка має назву Українські сезони. І зараз із нами на скайп-зв'язку з Франції організатор цієї виставки Ольга Ріго. Пані Олю. Доброго ранку. Бонжур, де парі. А чим вже встигли українські митці здивувати європейських поціновувачів мистецтв? Um... Мы не ожидали такого большого успеха. Первое, самое, конечно, с чего началась выставка, это фотовыставка на заборе мэрии 16-го Парижа, где Игорь Карпенко развесил свои фотографии простой повседневной жизни Украины. И вот, скажем так, выставка висит уже первый день, но люди проходят, останавливаются, смотрят, спрашивают, а кто это, а что это, а где это. Мы говорим, вот это Украина. Выставка называется «Идеальный мир». Э, мир по видению фотографа, Карпенко. Видите, простые люди на простых пейзажах украинских. Даже есть самый самая интересная фотография, которая написана э, виноводочный виноводочный ларек с выходящими оттуда людьми. Спрашивают, это что? Да, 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 да. Но это фольклор, очень интересно и, скажем так, успех неимоверный. После одного дня того, что фотографии висели на заборе, у нас спрашивают провести полную выставку художника где-то месяца через два, через три, когда уже мы сможем ее перевести куда-нибудь. Так, а что еще, что э, на суд европейской публики на чемпионате украинский? Мы привезли, на самом деле, трех художников. У нас выставлены... Можно компьютер возьмите в руки и поводить нас по выставке своей. У нас выставлена Галина Григорьева, Мария Примаченко, Виктор Севастьянов и скульптуры Олега Пинчука. То есть мы привезли трех абсолютно разноформатных художников и скульпторов. И вот французы увидели, попытались показать палитру, все, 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 все разнообразное, что есть в Украине. И это очень впечатлило французов. Вчера у нас было открытие, вернее, Саш. И, скажем так, я даже испугалась. Настолько был заполненный зал. Мы даже половину людей не пускали. Очень-очень большой успех у выставки. А, Украинцы, чи есть сегодня совсем эти а кому с из европейцев конкурентами? Или все-таки просто вынадевают публику европейскую и показывают свои таланты? Скажем так, это абсолютно, скорее всего, удивляют и показывает свои таланты. Конкуренты, не знаю, каждый, каждый художник уникален. Так что это сложно сказать, конкуренты или нет. А сколько еще треватима выставка? А выставка будет проходить в мэрии 16 го района еще неделю, и потом она переезжает в культурный украинский центр, который тоже теперь стал известен на весь Париж, потому что, оказывается, мало кто знал, что он вообще существует. А, пани Олю, а, наиболее выставки, какие сейчас плануются и что будет выставляться в Европе? Ну, скажем так, мы от такого большого успеха этой выставки теперь мы планируем сделать что-то еще более грандиозное, перевести в какие-то большие залы, чем у нас уже есть запросы больших из больших музеев. Но это планируем -то. через год, посмотрим еще. И, скорее всего, возьмем скульптуру Олега Пинчука, вот нам предлагают найти какое-то монументальное место, чтобы установить в Париже или за Парижем, может быть, даже на Дефансе. Ольга Гріго тільки що була на прямому включенні з Парижу. Вона є організатором виставки Українські сезони. Пані Олю творчої наснаги. Дякуємо. Мерсі. на все добре. Мерсі. мовчання. Золото. Жіноча тенісна асоціація хоче заборонити спортсменкам голосно кричати на корті. Зайві децибели вважають банальним піаром. А ще через нелюдські вирішчання жінок теніс втрачає глядачів, бо дратує їх. А кого могут втратить прихильники женского тенниса, если кричать и заборонять в нашем следующем сюжете?